привітати всіх наших постійних глядачів, мешканців Одеси та області. Як завжди у цій годині на ваших екранах телепроект «Новий день». Ми будемо говорити на актуальні теми, як завжди, до нашої студії завітають гості та на вас чекають ще і сюжети, які підготували наші журналісти. А розпочати хочеться з такої теми: нещодавно в Одесі обговорили закон про державне фінансування політичних партій. На фінансування зможуть претендувати ті політичні партії, які на виборах набрали не менше трьох відсотків голосів виборців. А на думку експертів, прийняття закону парламентом дозволить знизити політичну ко корупцію та зробити політичний процес більш прозорим, однак при цьому деякі вважають, що варто знизити і прохідний бар'єр для проведення депутатів в органи влади та бар'єр для отримання фінансування з державного бюджету. Про плюси і мінуси цього законопроекту сьогодні ми будемо спілкуватись з нашим гостем студії. Хочу представити Павло Колотвін, представник центру політичних студій та аналітики, кандидат політичних наук. Я вас вітаю. Доброго дня, дякую. Так, ну саме круглий стіл нещодавно відбувся в Одесі на цю тему щодо закону про державне фінансування політичних партій, і, зокрема, була проведена презентація ефективності державного фінансування у країнах Євросоюзу та усього світу. скажіть, ну які можна сьогодні навести приклади функціонування цієї системи, і наскільки це буде прийнятно для нашого суспільства? Дійсно, з 2010-2011 года наша организация Центр политических студий, аналитики, которые я сегодня представляю, совместно с Transparency International это международная организация занималась разработка данного законопроекта. Инициатива по крайней мере была со стороны этих организаций. В дальнейшем подключались различные эксперты, организации, в том числе и украинские международные партнеры к разработке этого законопроекта. И сегодня мы уже имеем определенный результат. Этот законопроект рассматривается в Верховной Раде. Буквально позавчера он получил позитивное решение в соответствующем комитете. Верховной Рады. И мы надеемся, что сегодня-завтра этот закон в первом чтении будет принят. Перед вторым чтением, естественно, что будут носиться определенные правки, рекомендации. Именно по этому поводу в Одессе проводился этот круглый стол, для того, чтобы местные журналисты, эксперты, политики могли внести свои определенные Предложение, свое видение этого законопроекта, и перед вторым чтением действительно мы могли получить качественный, хороший, современный законопроект, который соответствует всем международным нормам. Что касается международных норм, то, учитывая, что в Украине реформы необходимо проводиться достаточно быстро и эффективно, мы не придумывали велосипед, и, естественно, что старались использовать международный позитивный опыт, в том числе наших ближайших соседей, например, такой законопроект похожий функционирует в Словакии, в Польше, в том числе есть и пример из постсоветских стран, подобный законопроект существует в Эстонии. Среди стран западной уже консолидированной демократии, это Франция, Великобритания, Нидерланды, в том числе страны скандинавской социал-демократии, Швеция, Норвегия. То есть на самом деле этот закон очень актуален, он функционирует в западных странах и партии финансируются из государственного бюджета. В свою очередь это обеспечивает независимость политических партий от промышленных бизнес-групп и политические партии становятся более независимыми от политиков. Угу. Мы рассчитываем на то, Що після прийняття цього законопроекту подобные процеси почнуться у нас не сразу, естественно, однако все-таки ми ожидаємо, що це зможе нашу політичну систему эффективной і чистой. А про які суми фінансування йде мова? І, до речі, чи не думаєте, ви що можуть громадяни обуритись з приводу того, що державні кошти будуть йти ще й на фінансування політичних партій? На самом деле речь идет приблизительно о 500 миллионов гривен. Это действительно не маленькая сумма. Каким образом она высчитывается? Это процент от минимальной заработной платы, которая рассчитывается непосредственно на 1 января каждого нового года. И эта сумма умножается на 36 миллионов избирателей в Украине, которые зарегистрированы на данный момент. Вот мы получаем приблизительно эту, эту сумму. В год это выходит приблизительно по 10 гривен на каждого избирателя. Если так действительно смотреть, это не такая уже большая сумма для того, чтобы действительно получить для того, чтобы избиратели получили независимые и прозрачные политические партии, которые действительно будут работать в их интересах. Соглашусь, что, конечно, в данных экономических условиях этот закон может быть затратным. Однако мы все-таки разрабатываем этот закон и перспективу. Он начнет функционировать в случае его принятия с 2017 года. Надеемся, что к тому году, к тому времени, действительно ситуация в стране, в том числе и экономическая, улучшится, и с того момента я думаю, что действительно можно будет уже рассчитывать на более прозрачные и честные выборы, чем они есть на этот момент. Этот закон разрабатывается общественными аналитическими независимыми организациями, международными организациями, и о его эффективности говорят очень многие, в том числе международные структуры, в том числе Венецианская комиссия поддержала принятие этого законопроекта. Поэтому я думаю, что это один из этапов антикоррупционного очищения нашей страны от той на данный момент коррупции, которая... в нашим государством, а і до речі, чи зможе цей законопроект відмежувати політичний процес від грошей олігархів, які як відомо йдуть у політику, аби отримати ще більшу вигоду для себе? Я вам так скажу, що на даний момент, і ми розуміємо, що крупні партії, які вже проходять в парламент, ограничить їх одразу ж від фінансування со сторони крупних промислових фінансових груп, буде дуже складно. Вони все одно постараються знайти якісь схеми можливості для того, щоб це фінансування було, однак. этот законопроект направлен в первую очередь на мелкие политические и средние политические партии, которые действительно смогут таким образом получить финансирование, смогут начать более активно свою политическую деятельность, смогут в дальнейшем проходить в местные и в том числе в Верховный Совет и смогут по крайней мере, повысить конкурентоспособность нашей политической среды. Увеличится конкурентоспособность, это повлияет и на прозрачность, и на честность функционирования политической системы. Ну, хочеться принаймні на це сподіватись. Якщо говорити про міжнародний досвід, ви казали про зокрема про Естонію, я так розумію, що не дуже давно там діє цей закон щодо державного фінансування політичних партій. Як там все починалося, і я так розумію, ну, це пострадянський простір, і люди може теж спочатку не розуміли всі переваги цього закону. Розкажіть про це. Дійсно, Этот закон принимался в Эстонии несколько лет тому назад, однако он показал свою эффективность. Там существует трехуровневая система финансирования политических партий. Партии, которые прошли однопроцентный барьер на выборах, но не прошли в парламент, они получают около 6 тысяч евро в год, если не ошибаюсь. Это небольшая сумма для политической партии, однако, учитывая размеры Эстонии, учитывая население государства, это в принципе, достаточно для небольшой политической партии, для того, чтобы путешествовать по государству, встречаться с избирателями, арендовать офис и на какие-то мелкие партийные затраты. А потом получают финансирование партии, которые прошли 4% барьер, они получают около 16 тысяч евро. Эта сумма тоже не такая уже и большая, однако этого хватает для функционирования уже более такой мелкой, средней политической силы. Ну и партии, которые прошли в парламент, между этими всеми партиями распределяется около 3 миллионов евро. И учитывая опять же, размер этого государства, этого вполне достаточно для того, чтобы политические партии могли тратить и на рекламу, и на свои какие-то организационные потребности. Но что касается нашего украинского опыта, ограничение бюджетов политических партий для избирателей приведет к двум таким положительным сторонам. В первую очередь уменьшится количество политической рекламы, как, как, известно, перед выборами начинается очень такое серьезное информационное давление. В городе очень много билбордов, сетилайтов, информационные площадки, абсолютно все телеканалы показывают рекламу. И естественно, что это очень негативно сказывается на избирателях и людях, которые смотрят средства массовой информации. И второе, это то, что только по приблизительным подсчетам экспертов разных, в, перед выборами и в ходе выборов в теневой сектор экономики уходит около от 10 до 30 миллиардов гривен. Это на каждые выборы. То есть это средства, которые перечисляются бизнес-группами, другими какими-то вливателями денег. И естественно, что эти деньги уходят в теневой сектор экономики. В дальнейшем эти средства негативно влияют на саму экономику. Это повышается и инфляция, потому что повышается спрос на какие-то товары, поскольку люди получили деньги, однако это неучтенные деньги. Поэтому та сумма, о которой мы говорили в самом начале, это то вложение для того, чтобы, для того, чтобы избавиться вот от этих вот 10, около 30 миллиардов гривен теневой экономики. Але все ж таки, як можна буде контролювати цей процес, ну тобто, як вивести правильно з ціні ці кошти, і е, ви кажете, що е, завдяки закону можна буде скоротити е, цей обсяг і політичної реклами на телебаченні, і не лише на телебаченні. Але все ж таки, які механізми контролю за цим процесом? Адже е, ну зрозуміло, що такі великі е, політичні партії вони все ж таки зможуть використовувати е, свої вже звичні їм прийоми, Дійсно, Необходимо учитывать и наши украинские реалии. Мы понимаем, что это будет очень сложно. Однако этим законом предусматривается доступ общественных организаций, независимых организаций аналитического направления к аудиту, к ознакомлению с финансовыми тратами политических партий. В том числе к этому процессу будет подключено ä, недавно созданное ä, антикоррупционное бюро соответствующим это было сделано законом, и в принципе на данный момент все показывает, что это будет достаточно эффективная организация. Плюс это будет Рахункова палата подключается к этому, в том числе проекту контроля за расходами политических партий. Ну и в первую очередь граждане в том числе должны к этому вопросу подключиться и контролировать партии, по крайней мере, как минимум реагируя на сообщения о том, что какие-то политики начали тратить эти деньги неправильно, не по тому направлению. Как только политики начнут нести политическую и эм, другую ответственность за свои действия перестанут поддерживаться избирателями, автоматически система начнет очищаться. К сожалению, на данный момент нет такого отзыва, фидбэк от, от, общества. И в случае, когда политик делает какое-то негативное дело, он, к сожалению, продолжает дальше быть поддерживаемыми избирателями. Мы надеемся, что, конечно, эта ситуация будет меняться, и в том числе этот законопроект сможет на это повлиять. Ну, это потребует и определенных изменений в менталитете наших граждан, потому что год от мы эту ситуацию, не незважаючи... Ни на що, люди продовжують підтримувати депутатів, певних, які нічого не роблять. Ну, это иное вопрос. Если говорить про минимальные и максимальные э, суммы оплаты политических партий, то какими они будут? Тут все зависит от процента, который партии смогут набрать. Каким образом будет разделяться этот бюджет? Значит, в первую очередь следует отметить, что 10 процентов от всего этого бюджета, который предусмотрен для политических партий, он будет распределяться между равномерно между партиями, в которых соблюден гендерный баланс. Это новинка вообще для украинского законодательства. Только вот буквально в законе о местных выборах также была прописана эта норма но в этом законе который мы предусматриваем в том числе будет эта норма связанная с гендерным балансом остальные 90 процентов из, из, из этого фонда будут распределяться между политическими партиями в зависимости от процента, который они набрали на выборах. То есть партия, которая заняла, взяла около 30%, предположим, она получит, соответственно, и 30% от бюджета. Партии 10%, которые взяли 10% и так далее, в зависимости от того, сколько партия набрала на выборах. А, какие сподевания вы покладаете на то, что этот закон будет принят... Часом. Мы рассчитываем на то, что это будет сделано самым, совсем скоро, поскольку нас этот законопроект поддержало, поддержали многие представители из действующей коалиции. Закон подали от своего имени такие политики народные депутаты, как Юрий Луценко, Мустафа Наем, Сергей Лещенко, Анна Габко и так далее, около 10 человек в общем. И все-таки мы надеемся на позитивное решение Верховной Рады. Буквально вчера в том числе Зарубежные СМИ говорили, что сегодня будет судьбоносное пленарное заседание для Украины, поскольку от многих решений будет зависеть в дальнейшем финансовая, в том числе, способность Украины, поскольку от принятия многих законов зависит, получит ли Украина в дальнейшем финансирование от международных структур. В том числе наш закон, он входит в перечень необходимых для нашего государства, и он входит в перечень тех законов, которые сегодня, по идее, должны рассматриваться и приниматься. Надеюсь, что так и будет, и все пройдет гладко. Так, будем на это Павло, дякую вам за участие в нашей программе. Хочу напомнить, что мы спілкувались с Павлом Колотвиным, представником Центра политических студий и аналитика, кандидатом политических наук. А наша программа продолжает свою работу в прямом эфире. И после небольшой перерывы на вас ждет разговор про борьбу Родьбу з платними пляжами в Одесі та із незаконною забудовою, тож залишайтеся з нами, не перемикайте.